Всем спокойно. Нормально. Всем спокойно. Что тебе повредило? Вставай. Не знаю, что мне повредило. А вот сидите. Блядь. Оставайся здесь. Ёб твою мать! Ёпа! Часов 6 минут уже 7. Доброе утро, здравствуйте. Время бежит незаметно. Хасочки у нас готовы. В зимнем меху, конечно. На даху. На даху и поскакали. Сборник истории City Escape или Suicide. Доброе утро. Ёбаный индюк, блядь! First you put your arms around me, then you put your charms around me. We stare into each other's eyes. Дед! Победы большей частью из падений, из плоти, крови, красок, рэпа, водки и растений. Боже, больно как болю.
lovely company. Natasha, my dear, writes, Vera, hi, please, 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 please play Shoot by Salt and Pepper. My dear, my darling, A, I miss you, and B, we don't have it in our database. So while you think of something else, here's what I'm gonna say. Depeche just writes some very sweet, sweet words to me. Says, last time I sat at home in front of a radio listening to a particular DJ was like 8 years ago. This is Success Moscow FM. You better treat Vera right. I warn you. Здравствуйте. Ух ты! На себе. Успел. Успел. Вот я говорю, машина бы ехала бы за ним. Вот считай, в машину. Нихера себе. А кто виноват? Миша? Не знаю. И что, мы уедем? Ну, сейчас надо посмотреть там что. Почему мы виноваты? Он ехал. Там собака, что ли, ехала, я не помню.挤呀！哎呦喂呀，离他远一点，他疯了！啊！我的妈呀，好可怕哦！怎么办？你后退一点好了，后退一点。怎么办？后退一点，后退一点。可是我没有手啊，怎么办？啊！好危险哦！怕撞到你。不要撞到我啊，拜托。Każdy nasz nie dał. A ja przynajmniej nasz nie dał. Красавчик. О, блядь!
Ты что, наебался, да? Стой, нахуй. Это он. Звони в скорую. А номер? 030. Так. Идем посмотрим, что там. Пойдем. Ездишь. Пешеходном переходе, ё-моё.